Thank you very much. Благодарю вас. Далее хочу отметить, что мы с коллегами вынуждены сообщить вам, что очень много делегаций попросило дать им возможность воспользоваться правом на ответ, а для того, чтобы успеть выступить, придется сократить время для выступлений для всех до 2 минут. Так что прошу теперь придерживаться этого ограничения. Далее евразийский диалог, а затем организация Act for America из Миннеаполиса. Пожалуйста. Евразийский диалог. Ladies and gentlemen. Дамы и господа, уважаемые представители государств-участников ОБСЕ, меня зовут Мухаммад Джанкибиров. Позвольте сегодня затронуть такую тему, как свобода собраний. В ряде стран есть такие ограничения, но у таджикских активистов ситуация немножко иная, и давление немножко иное. Мирные активисты подвергаются разгонам в нашей стране. Многие уже провели много лет в тюрьмах, но некоторым удалось выжить и найти убежище в Европе. Мы не можем пользоваться, однако, и в Европе свободой мирных собраний и ассоциаций, поскольку правительство Таджикистана берет наших родственников и знакомых в заложники на своей территории, чтобы мы молчали. Например, мой отец, Сафир Кабиров, был задержан на 2 дня по месту жительства. Он подвергался пыткам, унизительному обращению, его допрашивали, заковали в цепи, угрожали ему лишением свободы, если я здесь буду выступать на этой конференции. В прошлом году мать одного активиста, который принял участие в этом же совещании 2016 года, умерла от сердечного приступа после того, как представители службы безопасности совершили у нее дома обыск и угрожали ей. Это произвело на нее такое впечатление, что она не выдержала стресса. Аналогичным образом Янутало Камилов вынужден сообщить, что его мать умерла от повышенного давления, поскольку власти регулярно производили обыски у нее дома и угрожали ей, других ее сыновей, бросить в тюрьму и лишить ее жилища и всех прав. Еще один коллега Саидов, активист, который помогал организовать вчерашнюю акцию протеста за пределами этого зала, сообщил, что представители властей пришли к его отцу и сказали ему: твой сын организовал в Варшаве антиправительственный протест, а мы тебя предупреждали, чтобы он никуда не ездил. Если власти не терпят свободу собраний в центре Европы, то как можно от них ожидать того, чтобы они обеспечили оппозиции свободу на своей территории? Прошу вас, не замалчивать эти эпизоды. Если бы не было такой позиции правительства, то мы бы не испытывали этого давления. И уж тем более совершенно недопустимо оказывать давление на наших родственников. Как эти люди вообще могут считать себя людьми, когда они издеваются над семьями и родственниками других людей? Рассчитываем, что ОБСЕ сможет провести поездку составления фактов и пообщаться с нашими родственниками. Благодарю вас. Призываю вас, однако, придерживаться имеющихся временных ограничений для выступлений. Далее Act for America из города Миннеаполис, а затем Союз информированных граждан. Итак, пожалуйста. Добрый день, меня зовут